Друзья, объявляется мобилизация куриных выставок. Посмотрим, как она проходит. Давай! Давай, я сказал! Давай! Давай! Я, конечно же, шучу. Все происходит гораздо спокойнее для птицы. Выставки проходят в разных городах нашей необъятной родины. Но один из самых крупных показов мод проходит в двух столицах. А именно Москва и Краснодар. Кто-то скажет, что Краснодар это не столица. Но судя по пробкам в этом городе, она обходит даже Москву. Выставка проходит в формате «привел пташку, посадил в клетку и жди, когда придут люди в халатах и начнут тыкать в нее палкой, чтобы что-то разглядеть». А по итогу этих гляделок выставляют оценку породности, где высшим баллом является цифра 100. Но никто ее не получит, потому что они вредные. А кто вообще ставит баллы и на каком основании? В России птицеводство является любительской частью. Никому, кроме бабы Нюры, ваши арпингтоны не нужны. Она вряд ли определит породность птицы. А для этого были выделены специальные люди, прошедшие аккредитацию в западных странах на размер гребешка и количество пальцев на лапах. Но вот они-то точно определят, держите ли вы браму или помесь махноногого бульдога с носорогом. Получите оценку. Поднимите ценничек на инкубационное яйцо со 100 рублей до 500 и живете счастливо. Есть интересный парадокс, что стандарты породы определяют европейцы. И не все российские птицы входят в этот стандарт. То есть, если ты держал гергебеля, твой дед держал гергебеля, его дед держал гергебеля, а тебе говорят, иди в опу, нет такой породы в немецких трактатах. А именно немцы задают темп по куриным породным признакам. Они уже очень много лет занимаются выставками, выведениями, записей, сколько перьев в заднице той или иной птицы. А нам вот с бабой Нюрой это не нужно. Потому что дает яйцо, да и слава богу. Поэтому вот и сложился вот такой вот небольшой парадокс, что у нас какого-то глобального органа, который бы выставлял стандарты, давал бы качественное инкубационное яйцо народу. Обратите внимание на любого заводчика породы. Привезти яйцо из-за бугра считается просто чудом и ценится гораздо выше, чем наше с вами разведение. А когда ввели санкции и перестали делиться генофондом, так вообще началась просто паника. Где брать птицу? И я сейчас, кстати, не только про кур. Поэтому оценивают нашу птицу по европейскому описанию. Закупаем яйцо в Европе. Они-то лучше селекционируют и получают высшие отметки. Если птица привезена из-за рубежа, конечно. Поэтому, товарищи, я вот за возрождение нашего птицеводства. И я верю, мы создадим свой генофонд и свои стандарты русских пород, где такие, как мы с вами и Бабнюра, получат заслуженный балл за нашу работу. Всем добра!